I've an awful feeling about this. You'll be hurt out there. I couldn't handle that. I'll be careful, I promise. And when I'm flush with coin and set up, I'll send for you. I will. Caroline, come away! Don't exert yourself! I can't promise I'll come, Edward. If you leave on this fool's errand, I cannot promise anything. Don't give up on me, Caroline! Not when I need your faith the most. Putting some shape to your sentiments? Just a short letter home. I reckon she's past caring anyway. Oh, you're a hard heart that should be softer. Or soft in parts that should be hard. And how is it you're so keen for his hard parts, Mr. Rackham? You'd like to know my secrets, would you? Oh, aye. Give me a small hint, like. Or a large one, if you're an upright gentleman. Open your hand. Oh! Who's shooting? Might be them ships sliding into port. Jesus. Приветствую, дорогие друзья, на прохождение Assassin's Creed Black Flag. Я желаю вам приятного просмотра, мы продолжаем, это у нас 8-я серия. Мы вернулись обратно на Нассау. И все-таки, наверное, у нас какие-то проблемы. Well, I'll be hanged. George has grown tired of our shenanigans. Who's the grim fella? That's Captain Woods Rogers. Not a man I want seeing my face. We desire a parley with the men who call themselves governors of this island. Charles Vane, Ben Hornigold, and Ed Thatch. Come forth, if you please. Hear about the king's pardon, I reckon. What the hell is Hornigold doing? Lily living punk! What are you men up to? I am grateful for your geniality, Captain Hornigold. I assumed our reception would be a troubled one. Don't mistake my decorum for deference, Governor. I'm eager to hear what you have to say, but of uncertain mind otherwise. Very well put. And it's a fairer shake than I expected to see from any pirate. But I promise fair treatment to all who hear me out. Only wait a while longer, Governor Rogers. These rascals will show their true colors in time. Calm, Commodore Chamberlain. I have given Captain Hornigold my word that we will be equitable. Won't do you a lick of good. Men like him are a blight on His Majesty's reputation and a peculiar cancer afflicting the New World. The King wants them eradicated, above all else. Is this the town square? As close to one as we've ever had. Incredible. It's no cleaner than a dog's kennel. Ну, это было неизбежно. Нам пришли давать выбор без выбора, да? Все-таки Хорниголд, я так понимаю, предлагает принять условия помилования. Ну, не знаю, будем решать эту ситуацию. Не хотелось бы быть застреленным просто вот так вот без боя. А сейчас нам нужно проследить за Вудсом Роджерсом. Здесь у нас небольшие проблемки. Так, постараемся оставаться скрытными, нам все-таки нужно провести профессиональную слежку. Так, кто меня палит? Ай.
Просто не заметил тебя здесь вообще никак. Давай здесь быстренько с тобой разберемся. Вот и все. Очень резко как-то нарисовалось много стражей в нашем Насао. Просто реально арестовали как будто бы весь остров. Хотя они только-только вот приплыли, уже показались стрелки на крышах, стражники на улицах. Они обсуждают условия, на которых мы можем сдаться. Так, ну я думаю, у нас самое время сейчас есть возможность пробежать. Ну мы, в принципе, спрятались в кустиках. Давайте понаблюдаем, что будет происходить дальше. Их сейчас, наверное, заведут всех в крепость, да, на переговоры. А нам нужно будет эти переговоры подслушать. Так, ну а что нам-то делать? Они уже зашли. Чем же будем мы заниматься? Будем искать, наверное, путь, как попасть в эту крепость. И поучаствовать в переговорах, не знаю, подслушать. Ну да, проникните в форт и дополнительное задание — убейте стражников с уступа. Аж целых трех нам нужно убить. Вижу вариантик, что мы можем пойти здесь. Так, ну тут, наверное, на стену мы никак не заберемся. Надо идти дальше. Где-то для нас уже предусмотрели место, где мы сможем подняться. Ну вот, например, здесь. Ну, конечно, сил в руках Эдварду не занимать. Очень круто он паркурит. Очень сильные руки у него, удерживает свой вес на таких вот скользких балках. Сейчас еще причем дождь. Все, наверное, очень-очень скользко. Так, и вот здесь мы поднимаемся. Блин, ну на самом деле этого стрелка мы могли бы с уступа, да, снять, подождать. Просто я что-то не обратил внимания на мини-карту, что тут есть все-таки стрелок. Видимо, это и есть наш единственный путь наверх. Вижу, что там еще два стрелка у нас наверху, но вот их мы уже точно попробуем тогда с уступа снять. Возвращаемся тогда обратно, давайте полутаем. Какой у нас тут есть вариант? Ага, ну вот здесь по балкам. То есть, ладно, я мог там через балкончик пройти, через это окошко. Ну и сейчас будем пробовать тогда с уступа их убрать. Ну вот первый пошел, я думаю. Именно так. Сейчас нужно аккуратненько подождать. Так, зачем я спрыгнул-то? Непонятно. Попробуем еще раз. Какой-то... Где-то я во что-то уперся. That in case any of the said pirates shall on or before the 5th of September, in the year of our Lord 1718, surrender him or themselves to any one of these, and all our governors,
and commanders of any forts, castles, or other places in our plantation, and all our officers, civil and military, to seize and take such of the pirates who shall refuse or neglect to surrender themselves accordingly. Ну, короче, в целом получается, они типа под видом того, что они хотят нам добра, пришли с нами договариваться, но не все с этим согласны. Даже с их стороны не все согласны с нами сотрудничать. Угу. Вижу стрелка, который нам сейчас помешает, если мы пойдем вот этого чувачка нейтрализовывать. Нужно придумать, да, как бы нам это все разыграть. И при этом украсть планы Чемберлена, оставаясь незамеченными. Так, быстрее, быстрее. Ну, неплохой у тебя радиус. Слушай, ты хорошо, далеко, видишь? Так, ну хорош палить. Ладно, давайте пойдемте тогда вот с этой стороны. Здесь-то он точно нас за укрытием-то не увидит. Он просто стоит, смотрит в эту точку. Ну все, наконец-таки развернулся. Какой ты глазастый, да? Ну, кстати, полетай. Ну, нам, в принципе, мешает еще вот этот один-единственный стрелок остался, который нам мешает добраться до нашей цели. Так, вот тут сейчас могут быть проблемки. Может, получится его с уступа как-то забрать? Не, уступ слишком далеко. Можно было, наверное, посвистеть, я не знаю. Ну, сейчас сделаем по-другому. Надеюсь, они меня сейчас не запалят. Вроде как не должны. Не понял, кто меня пальнул-то, тут же никто вокруг-то не смотрит, ничего не происходит. Давайте попробуем еще раз. I pray you take the prudent course, gentlemen, and accept the king's pardon as soon as your hearts allow. For until such time, all of you will be confined in the south. I am sorry for this. But in lieu of a public trial, this pardon is your best bet. The governor puts it far too brightly, maggots. Take this message home. Accept the king's protection forthwith, or we will raise this town to its foundation and stretch your bloody necks. Peace, Commodore Chamberlain. We are messengers, not executioners. Not yet. Oh, thank you, sir. God save you.
Look on this as a stroke of fortune, lads. We should take the king's pardon and salvage what dignity we Peace. Own. I'll be hanged before I surrender to that bobbin. Check your head, Vane. We had here a rare opportunity, a chance to take something base and shape it into a government made and maintained by men of vision. But in 2 years, we pissed it away. I won't make that mistake again. It's truth he's telling, and you whelps can't handle it. But you fo'c'sle-headed fuddlers, see you at the gallows. You'll all be dead men! Bastards! I need a drink. Ну что еще остается? Тем временем у нас 100% синхронизация. Ну дело в дрянь вообще. Мнения разделились. Непонятно, что с этим делать. Будем сейчас туда выбираться, этой крепости, и обсуждать этот момент. Какой же у нас план действий дальше? Получается, весь остров арестован. Весь остров заблокирован. Мы пленники на этом острове, нам с него так просто не выбраться. Скорее всего, там какая-то блокада из королевского флота стоит на берегу. И также у нас есть сейчас замечательная возможность синхронизировать точку обзора. Так что давайте именно это и сделаем. Надеюсь, что с этой точки обзора, может быть, мы там куда-то сможем в сено спрыгнуть и выбраться с этой крепости. Ну да, уже краем глаза при синхронизации я увидел, что стоят вот эти вот галеоны. Боевые корабли у нас прямо на берегу. Корабли королевского флота у нас, поэтому нет никаких других вариантов. Так, ну я думаю, что вот здесь мы можем спрыгнуть, да? Эдвард, пожалуйста, мы можем это сделать? Окей, можем. Старый добрый захват рукой, который убрали в новых ассасинах, но в этом ассасине он есть и прекрасно себя чувствует, работает, это механика. Надо что-то предпринимать в этой ситуации. Нам не хотелось бы, да, сдаваться, принимать помилование, которое, скорее всего, нас... Ну, возможно, нас посадят просто, грубо говоря, если в самом лучшем случае. Verily, you are a man of principle, Captain Hornigold. A man I believe I can trust with my best ideas. Faith, and we'll survive this, Charles, with our pride intact. Well, that's confidence. You brewed a plan I might get a taste of. Nassau is over, that's plain to see. I say we skip out tonight and regroup at my compound. Fair enough. What's your angle? The Brits have brought their supplies ashore, see? If we nick some gunpowder and pine pitch, we can build a fire ship and send it straight at the blockade, blasting it to smithereens. Aye. We'll use Rackham's ship. You're a capable captain. My conscience is clear. Right. When you get the gunpowder, I'll secure the pine pitch. Ну и снова грязная работа на нас. Ну, в принципе, это было и наше предложение. Так, дополнительное задание не успел там прочитать. Совершить какую-то серию из 4 убийств. И что-то было связанное с дротиками. Ну, с дротиками у нас точно проблем не будет. А вот вступать в открытый бой и совершить серию из 4 убийств, ну, наверное, могут быть проблемы. Ну да, в одной серии убийств и... 10 дротиков на страже, но это как бы фигня. Главное, чтобы были дротики. Я думаю, что надо еще одного ядом берсерка отравить. Вот еще одного громилу. Отлично, вот они там вдвоем точно разберутся, что к чему. Жаль только, что, допустим, яд берсерка не заряжает ближайшего врага там, допустим.
как это было, блин, не помню, в Синдикате, что ли. Где-то в какой-то части Ассасина было еще, да, прикол с дротиком Берсерка, что... А, в Юнити, по-моему, в Юнити было, да, что заражает еще кого-то рядом. Точнее, может заразить. Давай-давай, ищи-ищи себе оппонентов. Эй! Get out of that growth! Так, ну остался у меня всего лишь один дротик, а мне нужно еще 6 дротиков выпустить. Не помню, был ли у меня дротик снотворного. Ну, в любом случае, надо вот этих вот ребят полутать. Может быть, с них сейчас выпадет что-нибудь. Пока что все не то. Вот, отлично, 2 дротика яда берсерка. В принципе, окей. Ну, что они там, разобрались? Нет. А, у меня снотворных вообще нету. Беда, беда. Ну что ж. Давайте его, может, подзовем тогда? Stand still. Halt! Давай, давай, иди проверяй. Мне как раз нужно в этот проход. Ну, дает пока что дымовые бомбы и пули у нас все это, в принципе, есть. Вот еще берсерка, отлично. Ну, с берсерком можно работать, но вот здесь, блин, сложновато. Сложновато. Может быть, он как-то подойдет? Нет, не хочет он подходить. Ну и куда тот громила-то делся? Я бы сейчас его уколол бы ядом. Блин, чуть не увернулся, но сейчас у нас есть возможность, наверное, серию 4 убийств сделать. Посмотрим, получится ли у нас это вообще совершить. Вижу, вижу, там уже подмога бежит, сейчас они залетят. Немножко подождем их. Ну их как раз 4, да? Нет, их 3. Ну, короче, понятно, нужно, в общем, влетать куда-то в толпу. Мне бы не очень хотелось этим заниматься. Но тем временем первая бочка у нас есть. Блин, еще 3 осталось, и они все разбросаны по Насау. Надеюсь, не слишком далеко они разбросаны. Ну и которая бочка-то из них сейчас ближе. Куда бы бежать, да? Направо или налево, или посередине? Давайте, наверное, налево сбегаем, потом последовательно пойдем. Уже по той части карты. За остальными бочками. Ага. Здесь у нас есть хороший мостик. Окей. И делаем снова все то же самое. Заражаем дротиками. Надеялся, что он мне отдаст обратно мои дротики.
кстати говоря, наверху два стрелка. Нужно с ними что-то придумать. А ну-ка, пускай наведет суету. Не знаю, постреляет. Мы пока в кустиках посидим, посмотрим, что происходит. Что-то там наверху не видно, чтобы было какое-то движение. Так, выстрел был, кстати говоря, только что. Ага, непонятно, что этот выстрел дал. Ну, кого-то он там убрал. У нас, видите, сразу территория почистилась вокруг. Бочки... Бочкой с порохом. Ну, нет. Ну как ты меня спалил-то? Ты вообще боком стоял. Давай-ка с тобой. Тогда вот так в рукопашную разберемся. Вроде такой большой, а вроде прям тюфяк-тюфяк. Эдвард реально жесткий. Ну лутаем-лутаем на наличие дротиков и вообще в принципе лута. Пошел паркур. Ладно, давайте не выпендриваемся, просто бежим уже на точку. Тут, кстати, будет двойное задание. Да, у нас еще есть дополнительное действие по складу. Мы можем найти где-то ключ. Блин, ну вот их тут, как обычно, наспавнили просто целую кучу. Надо как-то с ними разбираться. Я только не понимаю, как я могу сделать эту серию из 4 убийств. Ну, действительно, нужно ли мне вступать в открытый бой? Ну, в любом случае, напишите в комментариях, так это или нет. Правильно ли я думаю. Так, ну снайперочка я видел, там их целых 2. Один поближе, другой подальше. Так, ребятки, сейчас вот этот к нам подойдет. Вот-вот надо его берсерком обязательно. Да, отлично. Теперь давайте посмотрим за происходящим. Ну, одну допку мы выполнили, слушайте, ну они молодцы на самом деле. Они между собой разобрались сами. Можем, в принципе, забрать ключик, нам единственное мешает только снайпер. Так, где он там? Тут еще один у нас чувачок. Не уходи, не уходи, давай, подходи обратно. Ты здесь что-то не проверил, тут какой-то свист подозрительный из-за угла. Я на самом деле все в поисках дротиков со снотворным. Ну хорошо, яд берсерка нам накидывают. Но ничего не остается нам с этим снайпером. Надо его отравлять берсерком и ждать, пока действие закончится, и он откинется от отравления. Блин, надеюсь, он не будет стрелять в мирных жителей.
shut. В кого он там стреляет? Alarm! Rouse yourselves, you dullards! Так, а куда ты там? Да, Эдвард, спрыгни, ты чё? Быстро колоколу, нельзя ему давать, позвать подмогу. Все, можем испортить колокол. Стрелок у нас откис, заодно полутаем ключ и полутаем склад. Ну, в принципе, неплохо. Так, где у нас там была эта бочка? Самое главное, это надо бочку забрать с порохом. Окей, окей. Осталась последняя бочка. Ну вот, наверное, здесь мы могли бы сейчас просто серию из 4 убийств реально выполнить. Посмотрите, сколько тут у них ребят проводят как бы обучение, не знаю, тренировку. Ну и здесь по той же схеме. Пусть они там сами между собой разбираются. Мы просто понаблюдаем. Блин, быстро. Я надеялся, что громила хотя бы еще двоих за собой унесет. А чё там так? Капитана быстро вырубили? Да ладно. Ну ладно, подходи, ты тут один. Вот лучше бы ты меня проигнорил. Целее было бы. Ну все, это у нас последняя бочка с порохом. Че же дальше, че же дальше? Мы... Нам же нужен какой-то корабль. Ну да, не сделали мы... первую допку, ничего, 90% синхронизация как бы пойдет. Ну точнее, не особо-то пойдет, просто блин, я, честно говоря, не в курсе, как выполнить эту серию, как нужно было правильно это сделать. Побегаю немножко за посыльным. Блин, ну... Офигеть, они быстро бегают какие-то, я не понимаю, олимпийцы или кто они? Стометровку они дают жесткую. Мы немножко на перехват сейчас выбежим к нему. Ну, наконец-то мы получили дротик со снотворным. Все, у нас почти что... Все в полном обмундировании. По боеприпасам все в максимальном количестве. Налутали, налутали. Нормально. Come on, boys, you're lagging. It's this bloody amp. Lieutenant. Hi, sir. The Commodore fears a revolt is nigh. His orders are to sink every goddamn pirate ship now anchored in that harbor, tonight. It's by the governor's wishes, sir. This is a direct order, soldier. You will take position on the grounded galleon and await the Commodore's further orders. Is that clear? Aye, sir. The conniving bastard. Someone ought to slit the Commodore's throat before he gets a chance to bark those orders. You think so? We're dead in the water otherwise. All right, I'll kill him. Your brains are baked. I won't take no part in killing the Commodore. Not one of the King's men. We can't risk our good fortune. I'll be waiting for you.
Так, ну ладно. Давай тогда приступать. Нельзя допустить, чтобы нас оставили без кораблей. Нам нужно действовать быстро. There's a rumor going around that Rogers is some kind of Jacobite, or worse, that he's a Catholic. Oh, I could think of worse. Gather those two men there. This is your last warning. I've named a patient here. You lads, follow and lay aboard. The Commodore has a job for you. Aye, sir. I heard the Commodore ranting and raving about Woods Rogers, calling him a heathen and whatnot. What's happened to set them two off? Hush, man. You don't want the Governor's ire brought down on you. He's a mysterious sort. Well, I'm much more afraid of the Commodore, in truth. He's a serious chap. No sense of humor. Так, ну по идее, я думаю, мы можем вот этого стражника подозвать свистом. Да, он у нас не самый важный. Нам нужно проследить за теми остальными двумя. Ну, допку мы выполнили. Отлично. Офигеть, чуть не спалили. Да блин, вы опять тут треснулись. Я же вас только буквально минут 10 обратно всех тут вас клал. Опа, стрелочек на месте. Ничего, теперь у меня есть снотворное. Он поспит немножко. Вижу сток сена. Было бы славно в него впрыгнуть. Блин. Да ну нафиг. Ну вот. Чё за бред? А по что мы споткнулись? Хорошо, что в принципе уцелели каким-то чудом. Не, ну я вообще не стесняюсь. Да, в принципе, и незачем. Убейте Чемберлина в воздухе. Ну, где-то что-то похожее я уже видел. Но для начала нам нужно разобраться вот с этими ребятами. Они нас точно не пропустят так просто по берегу пройти. Так, окей. Он с ними разобрался. Ну что ж, пускай пойдет кусты проверит, может быть. Ну, вижу, там же вариантик. Так, подходи еще поближе. Хорош. Ну, неплохо получилось. Так, полутать обязательно. Ну, все, я думаю, мы можем вот по этой стороне, по берегу. Тут есть такой небольшой путь, по которому мы сможем добраться до корабля. Вот здесь бы нам где-нибудь спрятаться. На тоненького.
Но надо будет немножко подождать. Так, не вижу лифт наверх. Ну ладно, заберемся так. Немножко они сейчас разойдутся. Нам как-нибудь вот так и как-нибудь еще повыше забраться. Блин, по этому тросу, наверное, не можем, слишком большой угол. Пойдемте, наверное, тогда вот с этой стороны по канатам. Так, и сейчас бы понять, да, какой у него маршрут, как он ходит. Все, сели на жердочки и ждем. Выжидаем, ловим момент. Давайте, наверное, сразу подготовим дымовые бомбы на отход. Я думаю, они нам понадобятся. Что-то их там многовато внизу. Мы сейчас максимум двоих уберем сверху. Так, есть таргет, погнали. Much like King George in that respect. Know your place, peasant. You may have taken my life, but you have not improved your own by any measure. Does some purpose keep you talking? If not for that heathen, Governor Rogers, I'd have seen you hanged from your own cross trees. Worm. All of you. Ну вот она и правда. И у нас 100% синхронизация, с чем вас и поздравляю. Commodore's dead, are we ready? We're close. We've got a problem with the galleon, there's a couple of dozen. Bloody hell. You'd raise a cloud here, lout! You sat on enough gunpowder to blow New Providence off its rocks. Stay off me, mate. I'm well chafed. As I was telling, a squad of lobsters has commandeered our galleon. We're gonna have to clear it out before we use them cannons to blow the blockade. Stay near the fireship, Captain. Keep it afloat. Ну ладно, план есть. Давайте исполнять. Потопить корабли с мортиры, три штуки. Блин, и вторая допка, что там было-то? А ну-ка, что там было? С помощью пороховых бочек. Блин, а кто нам даст-то пороховые бочки? У нас только зажигательные, по-моему, есть. Ну, только если они сами будут выкидывать пороховые бочки, я буду по ним стрелять. Наверное, только так. Под этим мелким лодочкам стрелять мортиры, это, конечно, очень интересно. Это, наверное, какая-то шутка, но это самый простой способ, на самом деле. Но они вообще никакие, мы сейчас с ними разберемся. Одной левой. Я не попал с мортиры, ладно. Бывает. Зато по нам попали с мортиры. Я только не понимаю, что за бочки-то? Бочки с порохом, где они? Мы их собирали для кое-чего другого. She's weak, is right there, Captain.
fire! They're so expensive! Take the shot, sir! Don't let them sink our fire ship. That's our ace. Stunts up! Let's get moving! Come on up, more hands! Captain, the wall place shot there! Get him to planks! Look, Captain, the wall place shot there! On your mark, Captain! Stay near the fire, ship, Captain. Oh. Fire! Make him bear, Captain! Fire! He's weak, he's right there! Fire! Go to the drink! Fire! Captain, run, Commander! She's fire! Gone. There, Captain! Fire! They're not get up to planks! Fire! Fire! Captain, that's where the most generous fire! In a drink! Fire! Making all ace, sir! Fire! They're so exposed! Take the shot, sir! Ну ладно, я we're так ready, и не понял, sir! Как там нам с бочками-то быть. Ой, там впереди блокада, ё-моё. Ну тут сейчас будет интересно. Да подожди, подожди, как развернуться-то? Я плыву прямо вместе с ними. Блин, надеюсь, нас не заденет. Бабахнуло хорошо, только где звуки взрывов? Чё-то я не понимаю. Звуков мортир нету иногда, пропадают где-то эти вот аудиодорожки. The Obia comes natural to us. We ain't out of this yet. Last bird of the moon, sir! Fire! Ну, сейчас у нас есть время повеселиться. Concentrate on the task at hand, sir! Bulkhead's gone to splinters! Ну, как-то у нас дело-то не очень пока что. Давайте, наверное, возьмем корабль на абордаж, починим галк. Так, ну кого-то пальнуть-то? Блин, промахнулся. Вот здесь вот. Почему одного-то, если можно было троих? Да. Пойдемте тогда на мечах драться. Что нам еще остается? Чиним галку, это однозначно, у нас другого варианта сейчас нету, чтобы мы могли реально уйти. Так, ну в принципе, ну, давайте кинем зажигательных, я не знаю, давайте уходим тогда отсюда. А то сейчас приплывет подкрепление, блин, будет не очень совсем. Еще бочек им кинем, нам не жалко. Нету звуков мортир, вот и все. Ну вот не знаю, что случилось со звуками. Тем временем мы выбрались.
Burn, you bastards! Yeah! They're burning up your ass, Governor! Prancing about like they took a prize. Kid, you missed quite a time. Aye. Pity about Nassau and Blackbeard flying the coop. Well, we'll see about Thatch. Vane's off to see him now, and I'm following soon. This is what's left of your experiment in democracy. Aye. We do as we please here, and we take our time doing it. For Christ's sake, Edward. Don't anything but the stink of riches wrinkle your nose. What's got into you, man? Reality, mate. Reality. See that you ain't pulled into the drink by this drowning rat. Oi! I've lived longer than most men who trod this path. Ну что ж, на нас нагнали, но мы будем потихоньку заканчивать эту серию. Я благодарю вас всех за просмотр. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Всем до новых встреч, друзья, в новой серии. Она будет скоро. Всем пока-пока.